Здравствуйте! Если вы меня сейчас слышите, это значит только одно, что вы со мной на правильном канале, где прямо сейчас я вам расскажу очень много интересной, а главное полезной информации. Это канал Остроумно. Лечение хронического кашля от бронхита всегда было проблемой даже для обычной медицины. Это новое природное средство, которое успокаивает горло и легкие и излечивает кашель и бронхит. Вот как это нужно сделать. Ингредиенты: 400 мл кипящей воды, 2 средних спелых банана с точками, 2 столовые ложки меда. Приготовление. Сначала очистите бананы и помните их деревянной вилкой или ложкой. Не используйте металлические столовые приборы, так как при контакте с металлом бананы становятся темнее. Затем поместите банан в кастрюлю и добавьте к нему закипевшую воду. Дайте смеси настояться в течение 30 минут. Тогда средство остынет, добавьте мед. Добавляйте мед последним, чтобы он не терял свои важные свойства. Расход. Выпейте 100 мл этого средства 4 раза в день. Этого количества достаточно на один день, и вы можете приготовить свежую порцию утром. Первые результаты будут видны уже через 5 дней. Ну что же, на этом у меня все. Более детальная информация есть на нашем сайте. Так что подписывайтесь, раскидывайте это видео вашим друзьям и близким. И, конечно же, ставьте лайки. И помните, если у вас действительно проблемы со здоровьем, сначала нужно обратиться к врачу. Не забудьте нажать на колокольчик. Всего вам самого хорошего. Не болейте.